І е, таке, таке яскраве, таке квітуче, тільки дякуючи депутату міської ради, це Станіслав Васильович Ну, На жаль, він буде присутній під його поручники. Я зараз надаю слово Олег Анатолійович, е, Станіслав Борисович, вони від імені. Станислав Васильевича приветствую вас здесь, святым, потому что все это с их помощью ограничивалось разным движком. Так, было. Дорогие наши ветераны, разрешите на при имени депутата городского совета Станислава Васильевича Мушнира поздравить вас с 70-летним великой Победы над немецко-фашистскими захватчиками. Пожелать вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, а главное мирного неба на нашей Дорогие наши ветераны, гости, жители массива Фрунзенского и просто хорошие, прекрасные наши люди. Мы с вами проводили большие мероприятия и хорошие праздники. Но мы не забываем, что главный праздник для нас – это День Победы. Мы цену своих жизни, жизни своих товарищей, дали нам возможность иметь чистое мирное небо, расти деток, внуков, правнуков, собираться замечательных наших коллективов. Мы с вами в библиотеке всегда проводили совместные группы, публичные мероприятия. Мы всегда продолжали только одно это уважение к старшему поколению, это уважение к тем людям, которые прошли войну, которые прошли как ветераны труда. Это те люди, которые дают свою частиночку сердца, души своим деткам, подрастающим поколениям. И сегодня было приятно посмотреть, спасибо Ольге <къем> которая организовала тоже такой детский праздник, когда уже теперь наши с шариками, с настроениями питали в себя День Победы. Поэтому хочу пожелать вам мирного неба прежде всего, здоровичка крепчайшего. И те поколения, пока мы будем живы, мы будем всегда помнить ваш подвиг, наше достоинство и вашу победу. С праздником! Музичне привітання від художніх колективів нашої школи. Будь ласка, ви зараз такі